навечно. И унося в суме своей заплечной все то, что с ней нечаянно нажит. Как водится, с ума была легка, а ноша велика и неподъемна. Он уходил и с тяжестью бездомной за ним послушно плыли облака. Ей нравилось смотреть ему во сне с бессильным одиночеством в обни. Оно давно под шапкой невидимкой ждало судьбы, чтоб вырваться на свет. Оно витало в нише под окном, в коробке из-под свадебного платья, готовое принять ее в объятья и долгой тишиной заполнить дом. Ей нравилась такая тишина, свято место пусто не бывает, где вместо раны точка болевая еще сонит, но не лишает сна. Еще сонит, но нужен лишь рывок для полной завершенности картины. Ей нравилось, когда он уходил. Ей нравилась такая тишина. Ей нравилось смотреть.